Всем привет! Добрый день. Вот это вот в лес по дороге ехали, увидели сосновый лес, Вот такие вот шишки мы свернули. собираем. А вот тут они, вот эти все шишки, вот такого клана, они маленькие. Ну, чтобы понимали, вот если видно, крупные. Да, вот такие. Вот они на ветках растут, их по двое, по трое. Будем еще заготавливать впрок. Да, вот сколько сможем. Вот еще шишечка. Ага. Для хороших друзей тоже Да, вот это вот с медом угощаем мы. настаивать. Они пускают сок. Получается такое, как Варенье в этом году медово-шишечное варенье. Настойка такая получается на меде. Как Очень настойка на вкусно. меде, да, можно с И по чаем. вкусу напоминает земляничное варенье. Если кто-то когда-то в детстве ел земляничное варенье, вот кушаешь варенье с шишек с медом, вот это вот очень вкусное. Ну, ассоциации такие вот с детства. Ну, это мы так, проездом. У кого рядом есть сосновые леса, приходите, ищите вот такие шишки. Режьте пополам их, мешайте с медом и пускай настаивается несколько дней. Увидите сам А процесс. затем в холодильник. А потом в холодильник Да. с горячим чаем зимой. Желаем всем быть здоровыми. Все, всем пока.